Всем привет, я Марина и с вами Школа Сакрамел. Очень многие производители добавляют в базовое покрытие кислоты, которые приводят к иссушению ногтей, их сломам, трещинам, а иногда даже ожогу ногтевой пластины. И поэтому так стали популярны бескислотные либо низкокислотные материалы. Давайте разбираться, совсем ли это базы без кислоты и в чем их преимущество в отличие от кислотных. Поехали! Посмотрим на ногти. Я уже выполнила подготовку к покрытию, сделала маникюр, и теперь мы готовы к нанесению базы. Нужно учитывать, что эти ногти средние по длине. Если бы они были еще длиннее, я бы уже полностью выполняла укрепление не базами, а твердыми материалами, например, жидким полигелем, гелем, акригелем и так далее. Но в нашем случае выполним укрепление при помощи баз. У меня сегодня на обзоре новые базы от компании Ariskay, они бескислотные. Но давайте разбираться, что такое бескислотные. На упаковке написан показатель pH 6. Это говорит о том, что материал не щелочной, щелочных баз не бывает, и не кислотный материал, а именно нейтральный по отношению к ногтевой пластине, а значит будет достаточно бережно по отношению к ней. Материалы есть как в маленьком флаконе, так среднего объема и большого. Это удобно для большого потока клиента. Для тех мастеров, у которых забитая клиентская база, где много ее тратится, можно переливать в маленький флакон. Различные потрясающие цвета, и шиммерные, и обычные, и молочные, и прозрачные в том числе. Я предлагаю вместе провести тест на определение кислотности материала и подтвердить кислотность данного базового покрытия. Давайте сразу объясню. Кислота содержится в базовых покрытиях для усиления сцепки, для усиления адгезии. И сказать, что ее совершенно нет в материале, мы не можем, потому что иначе бы материал не держался. То есть какое-то содержание этих веществ все равно присутствует. Они, конечно, бывают разного типа, но не будем углубляться в химию, потому что мастеру не обязательно знать все эти заумные названия, гидроксиэтил, метакрилат и так далее. Самое главное понимать, что такое кислотность и на что она влияет. Самое главное, что кислотность не влияет на возникновение неприятных ощущений в виде жжения. Потому что многие думают, если база жжет во время полимеризации, то значит она кислотная. Нет, это далеко не так. Сейчас мы с вами проверяем кислотность при помощи специальных полосок для измерения pH. Их можно приобрести в любом магазине, не только в маникюрном, на маркетплейсах и так далее. Сразу хочу оговориться, что данные полоски, они не говорят о стопроцентной точности информации. Стопроцентную информацию может предоставить только производитель, какой уровень pH у данного материала, потому что мы в таких условиях не можем ее со стопроцентной точностью определить, это делается опытным путем на заводе. Но мы хотя бы приблизительно можем понять, имеет база большее содержание кислот или меньшее. Мы посмотрели, что показатель между 5 и 6, значит база действительно соответствует тому, что указано на флаконе. Теперь переходим к покрытию на натуральные ногти. Для таких баз необходимо предварительное нанесение бескислотного праймера для улучшения сцепки. Если сразу низкокислотную базу положить на ногтевую пластину, то и сцепка будет хуже. Поэтому наносим праймер, ждем немного, чтобы он испарился. Затем можем выполнять стандартное выравнивание, поскольку это база. Если все-таки у клиента плохая носибельность, мы можем с вами подстраховаться и сделать подложку изначально из прозрачной базы. Она не имеет цветного пигмента, значит лучше просыхает и у нее лучше носибельность. Просушиваем ее, эту подложку, и затем уже выполняем выравнивание, как обычно, камуфлирующим материалом. Способ укрепления, конечно же, стоит подбирать, исходя из натуральных ногтей. Насколько на них хорошо держатся, насколько они прочные, не истончены ли после покрытия и так далее. То есть индивидуально для каждого клиента мы будем подбирать способ выравнивания и укрепления пластины. Данные базы от Ariskay также имеют формулу 9 Free, то есть не содержат вредных веществ, которые могут негативно влиять на состояние ногтевой пластины. Это также несомненный плюс базовых покрытий. Еще один немаловажный момент. Вы мне часто задаете вопросы, как перевести клиента с кислотной базы на низкокислотную, если его ногти уже привыкли к такой. Я вам рекомендую делать следующим образом. Более кислотную базу наносим в качестве подложки
на нижнюю треть свободного края, где чаще всего у нас и бывают отслойки. После просушки наносим уже низкокислотную базу на всю ногтевую пластину. Можно сделать выравнивание, можно сначала также нанести подложку из прозрачной, а затем уже выполнять выравнивание камуфлирующей. Постепенно ногтевая пластина привыкнет к материалу, будет отрастать здоровая пластина с низкокислотным материалом, и впоследствии вы уже полностью переходите на низкокислотные материалы. Соответственно, ногти клиента будут меньше иссушаться. Что касается кислотных баз, конечно, ими можно работать, они неплохие. Например, если мы наносим тонкий слой в качестве подложки на проблемные ногти, то почему бы нет? Другое дело, когда мастера злоупотребляют, делают огромное выравнивание, ногти-плюшки кислотными материалами, и как следствие возникает ожог ногтевой пластины. Конечно, причин его возникновения множество, но один из них – это объемные слои, это просушка на огромной мощности и это высокое содержание кислот, которые поступают в ногтевую пластину. А поскольку тенденции у нас идут к здоровому маникюру, к здоровым ногтям и вообще к здоровью в целом, такие низкокислотные базы особо актуальны. Хотите развиваться и знать больше о маникюре? Приглашаю в базу знаний школы Сакрамел. Более 20 видеокурсов по цене одного с получением сертификатов. Они доступны по всему миру. Чтобы присоединиться, переходите по ссылке в описании. Ну а мы с вами переходим к небольшому дизайну. Будем его выполнять при помощи патали. Ставим ее хаотично на ногтевую пластину и затем перекроем тонким слоем этой же камуфлирующей молочной базы для создания вуали. Подписывайтесь в социальных сетях, там вас ждет еще больше полезной информации. Просушиваем в лампе и снова на липкий слой клеим новые кусочки патали. Таким образом у нас получается аквариумный эффект, такой 3D, что хочется рассматривать данный дизайн. Некоторые кусочки патали более приглушенные, а другие более яркие. И тут есть два пути решения. Можно оставить дизайн в глянцевом исполнении, покрыть глянцевым топом, либо покрыть матовым. Тут уже будет зависеть от вашего желания клиента, как больше нравится. Нужно, конечно, учитывать, что матовый топ чаще всего на светлых оттенках пачкается, и это заметно. В таком случае можно оставить глянцевое покрытие, но все на ваше усмотрение. А мы решили перекрыть матовым. И смотрите, что у нас из этого получилось. Наш итог. Понравилось? Ставьте пальчик вверх. Давайте резюмируем. Кислотные базы неплохие, если мастер знает, как ими правильно работать. А при использовании малокислотных материалов ногти ваших клиентов будут красивыми и здоровыми. Чего я вам и желаю. Всем успехов в работе. Счастливо. Пока-пока.